В современном мире в эпоху интернета и глобализации народная культура постепенно исчезает. Привить любовь к родному языку и внести вклад в сохранение традиций старается Наталья Сафронова, которая разработала проект для школьников. Вот он наш портал «Инфознайка». Нас интересует вкладка «Гражданин». Вот она вкладка «Гражданин». Нажимаем и выходим на наш проект. Вот, пожалуйста, наш проект. Наталья Сафронова изучает историю чувашского народа, ценности и культуру предков. На основе этой информации она создает видеоролики для младших, средних и старших классов. Те видеоуроки, которые я выкладываю ежемесячно, новые, я их, естественно, сама делаю. Я думаю, что если их использовать правильно и систематически, то можно, так скажем, достучаться до сознания и даже, может быть, подсознания школьников для того, чтобы действительно воспитать гражданственность. А гражданственность – это достаточно сложное понятие. Это и знание культуры, это знание языка, это знание истории, законов. Видеоуроки гражданственности начинают появляться и в школах. И учителя, и школьники открывают для себя новые факты из жизни чувашского народа. А для того, чтобы детям было интереснее, у Натальи есть свои приемы. Гиф-анимация, девочка, Эльме, еще мальчик-еврей есть, которые сопровождают наши проекты, потому что проект ориентирован на детей, естественно, им интереснее смотреть на детей. Впервые внеклассный урок гражданственности с использованием материалов Натальи прошел в Шомиковской школе Маргаушского района. Ребята познакомились с чувашским фольклором. Это очень старый язык и очень много интересного в нем. На проведении одного урока учителя останавливаться не собираются. Рассказы о чувашской культуре у ребят вызывают неподдельный интерес. Мне больше всего запомнились шутки, дразнилки, где они... Чувашские дети, где они обзывали, и никто не обижался. Дети внимательно слушают и запоминают. Помогает и то, что многие из ребят свободно разговаривают на родном языке. Но для того, чтобы в будущем язык предков не забывался, усилия должны приложить не только учителя и создатели проекта, но и родители. Если совместно также с родителями будем работать в школе, повторять то, что они говорят дома на чувашском, а дома говорить то, что мы говорим на уроке на чувашском, конечно же, они будут больше любить наш родной чувашский язык. Оживить чувашский язык, не дать ему умереть и исчезнуть. Говорить о нем и на нем – главная цель проекта. Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин, Республика, из Маргаушского района.